сегодняшнего дня я полностью отказываюсь от упоминания дат выхода игр. И впредь на все вопросы, а когда выйдет та или иная игра, предлагаю отвечать когда-нибудь. Отныне для меня такого термина как дата выхода больше не существует. Новость о переносе Старфилда на начало 2023 года была очень неожиданной и внезапной, так как это первый перенос Bethesda Game Studios со времен Oblivion. Да, я видел, что кто-то считает, что Morrowind в свое время тоже был перенесен, но там на самом деле все не так однозначно. Давайте по-быстрому пробежимся по этому вопросу, прежде чем перейдем к основной теме ролика. Точной даты выхода Morrowind изначально не было заявлено. После первого показа игры появились лишь предположительные даты заглушки в формах предзаказа игры, указывающие лишь на месяц, а именно ноябрь. Такое же явление практикуется и в наше время, в том же Steam, к примеру, или на сайтах сетей магазинов по продаже дисков. Просто указывают предположительный год и месяц выхода, даже без официальных заявлений издателей. Впервые официально назвали лишь предположительное окно выхода игры на пресс-конференции Bethesda, назвав весну 2002 года, так как игре необходима была доработка и дополнительное тестирование. Окно выхода — это не то же самое, что и дата выхода. Игра вышла осенью. По сути, переносов даты не было, так как не было и самой официальной, четко сформированной даты. Перенесли лишь версию игры для Xbox, но это не имеет отношения к датам выхода, так как Morrowind вообще был первопроходцем на совершенно новой консоли, которая только залетала на рынок. В общем, с Morrowind, который в какой-то момент вообще чуть ли не прикрыли из-за недостатка финансирования, отдельная история. Там не было четких и установленных дат, а делали игру кое-как, находясь на грани банкротства. Тогда озвучивалось лишь окно выхода. Как, например, и сегодня касательно Старфилда. На данный момент известно лишь окно выхода — начало 2023 года. Точной даты теперь нет. Реальный первый перенос игры компании случился только на Oblivion, и история с ним очень сильно повторяется на примере Старфилда. Так же, как и тогда, движок терпел значительные изменения, и тот Говард недавно даже сравнил эти изменения напрямую с Oblivion, сказав, что изменения в Старфилде будут такие же ощутимые, как это было при переходе от Morrowind к Oblivion. Так же, как и тогда, не хватало времени отполировать и довести до ума новые технологии, которые внедрялись. Oblivion, так же как и Starfield, находился на стыке двух поколений консолей Xbox. Начало разработки было при старом поколении консолей, а выход игры должен был состояться уже на новом поколении. Историческая связь этих двух игр просто чудовищная. Но все же вернемся к основной теме нашего ролика, а именно переносе Старфилда на начало 2023 года. В официальном блоге компании появилось следующее сообщение. Мы приняли решение отложить запуск Redfall и Starfield до первой половины 2023 года. Команда Arkane Austin Redfall и Bethesda Game Studios Starfield имеют невероятные амбиции в отношении своих игр, и мы хотим убедиться, что вы получите самые лучшие и самые отточенные версии. Мы хотим поблагодарить всех за их волнение по поводу Redfall и Starfield. Эта энергия — огромная часть того, что вдохновляет всех нас каждый день и движет нашим собственным волнением от того, что мы создаем. Мы не можем дождаться, чтобы поделиться нашим первым глубоким погружением в игровой процесс как для Redfall, так и для Starfield в ближайшее время. Спасибо вам за вашу поддержку. Вот такое письмо счастья получили фанаты на днях, и моему удивлению и недоумению не было предела, так как из раза в раз повторялся один и тот же тезис. Если бы мы не были уверены в дате выхода, мы бы не стали печатать ее прямо в трейлере. Из раза в раз повторялось, что перенос игры невозможен, а на деле мы видим, что получилось. Но как же это вышло, что послужило причиной? Игровой журналист и инсайдер Джейсон Шрайер выдвинул свои гипотезы, написав следующее. Прошлой весной, еще до E3, я общался с несколькими людьми из команды Starfield, которых волновало, что компания ориентировалась на дату 11 ноября 2022. Все из-за того, сколько работы они проделали на тот момент. Кто-то даже назвал игру следующей Киберпанк. Хорошо, что Bethesda все-таки решилась на перенос, даже после объявления точной даты. То есть, по его словам, объем работы в игре действительно огромный, и это хорошо вяжется с прошлым инсайдом, который мы разбирали в предыдущем ролике, где бывший художник компании рассказал следующее. Bethesda постарается не переносить релиз, но для этого придется пожертвовать контентом, которого, впрочем, и так слишком много. Бета начнется летом, тогда проект покажут широкой публике, и станет ясно, успеет ли студия завершить его в срок. Из всех этих данных вырисовывается логичная цепочка. Игра на данный момент имеет море контента, игра разрабатывается уже долгое время, но все задуманное не удается реализовать в установленные рамки. Вспоминаем древние инсайды о том, что перелеты в игре переделывались несколько раз. В какой-то момент их даже вырезали, и об этих проблемах я также делал ролик. Из этого всего, что мы имеем? Есть очень крупная игра, долгострой, напичканная контентом, которого слишком много. Чтобы выпустить ее в срок, пришлось бы отказаться от части контента, так как не хватило бы времени его доделать и отполировать. Данные о переносе
даты были опубликованы практически сразу же после посещения главой Xbox Филом Спенсером студии, где был произведен показ проектов. И тут остается гадать, то ли Фил Спенсер остался под впечатлением от увиденного и спросил у Тодда Говарда, все ли готово, и на ответ, что нет, вот есть проблемы с полетами и не успеваем доделать часть контента и придется от него отказаться. И на это Фил, впечатленный показом, предложил перенести, чтобы игра вышла полностью такой, как и задумывалась. Так как у Спенсера сейчас это чуть ли не единственный масштабный проект на горизонте, который должен продвигать Game Pass и консоль. И не для того приобретались студии, чтобы выпускать незаконченные версии, что может навредить репутации. Либо же сам Тодд Говард, наученный горьким опытом Fallout 76, после которого он не раз извинялся перед фанатами, признавая, что подвел их, и для которого эта тема до сих пор больная. Ведь всякий раз на интервью, когда речь заходит об этом, он аж меняется в лице, не захотел вновь попадать в ту же ситуацию и выдвинул на рассмотрение идею о переносе даты выхода. Рассказав Спенсеру, что компания как ни старается, не успевает доделать все задуманное и провести все необходимые тесты, так как игра слишком масштабная. А уже после этого Фил Спенсер просто одобрил это, оглядываясь на недавнюю ситуацию с Cyberpunk 2077, после которого начались переносы за переносами практически у всех студий. И 2020 и 2021 года стали годами переносов игр. Тот же Halo Infinite был перенесен вообще на целый год. Не исключая, что череда всех этих событий поспособствовала новому подходу к релизам, а именно концентрации в первую очередь на качестве флагманских продуктов консоли. Но тут вопрос, что лучше, доделанные готовые игры или вообще их отсутствие? Ведь что в этом году еще может показать Xbox из AAA сегмента? Не думаю, что 12 июня ситуация сильно поменяется и внезапно анонсируют какую-то крупную игру, которая бы вышла в конце текущего года. Это что-то на уровне фантастики. Похоже, теперь все улетает на следующий год. Выйдет ли Starfield в начале 2023-го? Лично я не стал бы надеяться на это и повторюсь, что для меня отныне нет такого понятия как дата выхода. Есть только понятие когда-нибудь. В начале или конце 2023-го, в начале или конце 2024-го, это уже для меня не имеет никакого значения. Но по всей видимости от того, на какой срок будет откладываться Starfield, будет зависеть количество контента, которое могут вырезать. Чем больше срок отсрочки, тем меньше будет вырезано. И тут главное, не нужно упускать одного очень существенного фактора, что игра начинала разрабатываться еще при старой беседке в составе ZeniMax, переходящая в кризисный период и осложнения. Во время разработки игры был переход в стан Microsoft, появилось дополнительное финансирование, а того могли появиться новые аппетиты на завершение того, что было свернуто из-за недостатка финансов, которое было в начале разработки. Как, например, те же космические перелеты, про которые ходили слухи уже очень давно. Сразу после сделки с Microsoft стали появляться вакансии за вакансиями, которые по описаниям четко давали знать, что это требуются сотрудники для разработки Starfield. Штат, по всей видимости, с начала разработки существенно расширился после ухода сотрудников, о которых я публиковал записи от инсайдеров в нашем сообществе в ВК. И как я считаю, это тоже часть всей этой цепочки с переносом даты выхода. Сперва все пошло на спад, и игра вроде как была готова, от каких-то функций отказались, часть контента вырезали, и игра наверняка была далека от задуманного изначально. Завершившие работу над игрой сотрудники покинули компанию, затем сделка, новое финансирование, вновь открытые вакансии, разработка перешла на новый этап, и столько всего в ней навратили, что аж не хватает теперь времени все это закончить в срок, отполировать и затестить как следует. Это моя версия событий. А кто был инициатором переноса даты выхода Старфилда? Сам Фил Спенсер после показа игры и желаний вложиться в нее еще сильнее, чтобы сделать флагманом консоли на следующий год, а то и вовсе на все ближайшие года. Или же тот Говард, который боится вновь подвести фанатов, наученный горьким опытом Fallout 76 и желающий избежать повторения истории. Или же они оба путем переговоров пришли к единому мнению, что перенос игры пойдет на пользу. Это остается под большим вопросом, и нам остается лишь гадать и ждать официальных объяснений, которые наверняка в будущем мы услышим. А пока что пишите свои версии и все, что думаете по данной ситуации в комментариях. Подписывайтесь на канал и на мой Бусти, если бы хотели поддерживать меня финансово, за что я вам буду безмерно благодарен. Ставьте лайки, делитесь видео с вашими друзьями. Ну а с вами был Дэнни Марс и до новых встреч. Я их раскусил, на самом деле они перенесли Starfield только чтобы русскую озвучку успеть доделать.